Вселенная слышит все, что вы говорите и думаете, и отвечает: «Хорошо, ты это получишь». Затем она начинает привлекать к вам нужные вещи и события. Если вы произносите позитивные утверждения о себе, Вселенная найдет способ воплотить их в вашей жизни. Благодарность очень важна. Чем больше вы благодарны за хорошее в своей жизни, тем больше хорошего будет происходить. Это называется законом мышления. Когда вы понимаете, как он работает, происходят чудеса. Ваши мысли создают вашу жизнь. Это просто. Поняв это, вы сможете многое изменить.